не кашляют никогда, они правильно умеют сразу лечить свой кашель. Чем они лечат свой кашель? Берут теплое молоко домашнее из-под коровы. Так как у меня нету коровы, я взяла обычное магазинское. Перед этим его, конечно, лучше всего нагреть. Так как у меня нет газа и духовки, я лью холодное молоко. В молоко нужно добавить чайную ложечку растопленного сливочного масла. Под домашней курочки лучше всего, конечно, понадобится это желточек. В нем, так как больше содержится всех витаминчиков. Желток очень витаминный, добавляем сюда так же само в кружку. Кончик ложечки чайной соды все сыпанули, хорошенечко перемешали. Выпить перед сном, как пошел спать. Утром проснулся, еще раз выпил такую кружечку, закрепил все это дело, и все, и ходишь, и не кашляешь. Пользуйся, пробуй, реально крутой метод от кашля. Сохраняй. Зины не кашляют.